Вы стоите посреди голой тундры на Кольском полуострове, недалеко от границы с Норвегией. Вокруг ветер, низкое серое небо и остатки построек, которые давно никому не нужны. Под ногами бетонная плита, а в середине плиты лежит круглая стальная крышка, притянутая толстыми болтами и заваренная по краю. Крышка размером примерно с обеденную тарелку. Под ней начинается отверстие шириной в 23 сантиметра. Вы могли бы просунуть туда руку. И это отверстие уходит вниз на 12 километров. 12 километров – это высота, на которой над вами прямо сейчас идет пассажирский самолет. Поднимите голову, найдите белый след в небе, а теперь мысленно разверните эту линию вертикально вниз, себе под ноги. Вот где заканчивается дыра под этой крышкой. Другой такой на планете нет. Проще всего решить, что перед вами очередная брошенная советская стройка, которую свернули, когда кончились деньги. Деньги там действительно кончились, но люди остановились раньше и совсем по другой причине. Эту скважину закрыли, потому что она начала закрываться сама. Порода, сквозь которую ее пробурили, перестала вести себя так, как обязан вести себя камень. С тех пор прошло 37 лет, а вниз дальше не прошел никто. И вовсе не потому, что не пробовали. К концу этого фильма вы поймете, почему самая глубокая точка, до которой добрался человек, это отверстие шириной в ладонь, и почему стена, в которую мы уперлись, сделана вовсе не из камня. Давайте сформулируем загадку прямо. Земля под вашими ногами кажется абсолютно твердой. Это единственная вещь в мире, надежность которой никто и никогда не ставит под сомнение. Мы говорим «твердо стоять на земле», когда хотим сказать, что все хорошо. И при этом человек, вооруженный всей мощью промышленности 20 века, вошел в эту твердую землю на 12 километров и остановился. Чтобы вы почувствовали масштаб, сравните две цифры. От поверхности до центра Земли 6371 километр. Мы прошли 12,2, это 0,2% пути. Если представить нашу планету яблоком, человек не добрался даже до конца кожуры. А теперь вторая цифра, от которой становится совсем неуютно. Вверх от этой же поверхности до Луны 384 тысячи километров, и мы там были. То есть вверх мы прошли примерно в 30 тысяч раз дальше, чем вниз. Вакуум, невесомость и радиация оказались проще, чем гранит. В фильме про башню в космос мы разбирали, что останавливает нас наверху. Ответ был в весе собственной конструкции. Башня раздавливает сама себя раньше, чем дотянется куда надо. Сегодня мы идем в противоположную сторону, вниз, и упремся ровно в тот же принцип, только вывернутый наизнанку. Наверху конструкция давит на себя сама. Внизу на нее давит все, что лежит сверху. И сразу уберем с дороги миф, который вы наверняка слышали. Про эту скважину рассказывают, будто на дне нашли пустоту, опустили туда микрофон и записали оттуда голоса. Запись существует, ее легко найти, и она полностью поддельная. Ее собрали из склеенных кусков саундтрека итальянского фильма ужасов 1972 года. Никакой пустоты внизу нет, и микрофонов, которые работали бы в тех условиях, тоже нет. Но вот что важно. То настоящее, что нашли в этой скважине, оказалось гораздо страннее выдумки, и об этом почти никто не говорит. Если вам нравится, когда привычная и скучная вещь вдруг показывает свое настоящее устройство, подпишитесь, дальше будет только интереснее. Прежде чем добраться до разгадки, давайте честно попробуем решить задачу самым очевидным способом. Вы хотите сделать в земле глубокую дыру, значит, вам нужно длинное сверло. Возьмем сверло подлиннее и видим крутить. Посмотрите, что из этого выйдет. Сверло на глубине 12 километров – это уже не сверло. Это стальная труба длиной 12 километров, собранная из сотен секций, свинченных друг с другом. Внизу у нее долото, наверху мотор. Прикиньте вес такой трубы. Даже если стенки тонкие, счет идет на сотни тонн. Эта колонна висит в скважине на собственном верхнем конце и растягивается под своим весом, как резинка, к которой подвесили гирю. Теперь попробуйте ее повернуть. Вы даете оборот наверху, внизу не происходит ничего. Труба длиной в 12 километров – это не жесткий стержень, это пружина. Она закручивается по всей длине и копит энергию в себе. Вы крутите дальше, наверху уже несколько оборотов, а долото внизу все еще стоит на месте.
Потом оно срывается и проворачивается рывком, разом отдавая все, что вы в нее вложили. Бурильщики называют это залипанием и срывом, и это главный кошмар любой глубокой скважины. Труба живет своей жизнью, а вы ей только предлагаете. Дальше долото. Оно грызет гранит и живет всего несколько часов, потом его надо менять. А чтобы его поменять, надо поднять наверх всю колонну, все 12 километров, развинчивая ее по секциям. Это около 18 часов работы. Потом столько же вниз. Получается, что за сутки с лишним вы бурите несколько часов, а остальное время просто носите трубу туда и обратно. И последнее, самое обидное. Ваша дыра не идет вниз. Порода неоднородная, местами мягче, местами тверже, и долото уводит в сторону на каждом слое. Многокилометровая гибкая труба не может это удержать, у нее нет жесткости. Скважина начинает вилять и уходить от вертикали, и чем глубже, тем сильнее. В итоге вы бурите не колодец, а кривой извилистый ход. Соберите все вместе. Инструмент весит сотни тонн, крутится как пружина, живет несколько часов, а дыра все равно уходит в бок. Наивное решение мертво на первом же километре. И вот тут начинается самое интересное. Советские инженеры это решили. Они придумали обход для каждой из этих проблем, и обход блестящий. Именно поэтому их рекорд стоит до сих пор. Но обойдя все эти стены, они уперлись в ту, которую обойти нельзя. И чтобы понять ее, нам придется сначала разобраться, что вообще такое твердый камень. Запомните это слово – ползучесть. Все, что было дальше, держится на нем. Мы привыкли, что вещества делятся на твердые и жидкие. Камень твердый, вода жидкая, граница между ними очевидна. Так вот, этой границы не существует. Вернее, она есть, но проходит совсем не там, где вы думаете. Она проходит не по веществу, она проходит по времени. Возьмите самый понятный пример – ледник. Это лед, обычный твердый лед. Ударьте по нему молотком, и он расколется, как и положено твердому телу. А теперь отойдите и посмотрите на него в течение года. Ледник течет вниз по долине. Он огибает скалы, он растекается, он ведет себя как очень густая река. Тот же самый лед, который только что раскололся от удара, спокойно течет, если дать ему время. Второй пример еще нагляднее, и это настоящий эксперимент, который идет прямо сейчас. В одном австралийском университете почти 100 лет назад взяли смолу, ту самую черную смолу, которой заливают швы на дорогах. Ее нагрели, залили в воронку и оставили. Смола на ощупь твердая. Если ударить по куску такой смолы молотком, он разлетится на осколки с острыми краями. Но из той воронки она капает. Одна капля примерно раз в 10 лет. Эксперимент идет с 1927 года, и за это время упало меньше десятка капель. Твердое вещество, которое течет со скоростью 1 капля в десятилетие. Кстати, сразу опровергну похожую историю, которую вам наверняка рассказывали. Говорят, что стекла в старых соборах внизу толще, чем вверху, потому что стекло за столетия стекло вниз. Это красиво, но неправда. Стекло просто так делали. Средневековая технология давала неровный лист, и мастера ставили его толстым краем вниз ради устойчивости. Не все, что похоже на ползучесть, ею является. Но в камне на глубине она самая настоящая. Теперь возьмите этот принцип и опустите его на 12 километров вниз. Там гранит, и на него давит все, что лежит сверху. 12 километров породы над вашей головой создают давление больше 3000 атмосфер. Это как если бы на каждый квадратный сантиметр поставили по 2 легковых автомобиля. И вдобавок там жарко, около 180 градусов. Когда камень одновременно сжат со всех сторон и нагрет, он перестает быть хрупким. Он остается твердым для короткого удара, долото все еще бьет по нему и крошит его. Но для длительной нагрузки он становится очень густой жидкостью, как та смола в воронке. А теперь представьте, что вы сделали в этой густой жидкости отверстие шириной в ладонь. Что с ним произойдет? Оно закроется. Медленно, незаметно, но неотвратимо. Порода вокруг ствола вдавливается внутрь, потому что ей больше некуда деваться, а внутри дыры давления нет. Скважина затягивается сама, как след от пальца в очень густом меде. Вы бурите вниз, а за вашей спиной ход зарастает. Вдумайтесь, что это значит. Это не поломка, это не износ.
Это не то, что можно починить более прочной трубой. Порода не сопротивляется вашему инструменту, у нее нет с ним никакой борьбы. Она просто медленно занимает место, которое вы у нее отняли. И чем глубже, тем быстрее она это делает. Вот почему самая глубокая скважина в мире шириной всего в 23 сантиметра. Не потому, что не смогли шире, а потому что чем уже дыра, тем дольше она проживет. Тут вы имеете полное право спросить, откуда мы все это знаем? Никто ведь там не был, туда даже камеру не опустить. Ответ простой и очень честный. Оттуда подняли камень. Главной задачей этой скважины было не сделать дыру. Задачей было достать керн, столбик породы, выбуренный кольцевым долотом и поднятый на поверхность целиком. Каждый такой столбик – это кусок земли с известной глубины, который можно положить на стол и изучить. И вот тут выяснилось, что мы очень плохо представляли себе, что у нас под ногами. Учебник обещал следующее. Сверху гранит, а на глубине около 7 километров начинается базальт, другая более плотная порода. Границу между ними даже видели приборами, от нее отражались волны от взрывов на поверхности, и ее нанесли на все схемы строения коры. Скважина шла проверить эту границу. Она ее не нашла. Гранит шел вниз до самого забоя, все 12 километров. Базальта не оказалось вообще. А та граница, которую видели приборы, оказалась не сменой породы. Это был тот же самый гранит, просто перешедший под давлением в другое состояние. Волны отражались не от новой породы, а от изменившегося камня. Второе открытие еще страннее. На глубине около 10 километров нашли воду. Причем воду, которая не могла туда просочиться сверху, слои над ней плотные и закрытые. Эту воду выдавило из самих кристаллов породы. Она сидела в минералах, а огромное давление выжило ее наружу, как сок из ягоды. Внизу, где по всем расчетам должно было быть сухо, оказалось мокро. И третье. На глубине 6,7 километра в сплошном камне нашли микроскопические окаменелости. 24 вида древних организмов, которым около 2 миллиардов лет. Не следы и не отпечатки, а сами остатки, сохранившиеся в оболочках из органических соединений. 24 вида жизни в толще гранита, куда никто не мог их занести. Вот к чему я веду. Мы отправились вниз, чтобы проверить учебник, и учебник оказался неправ по всем главным пунктам. Керн из этой скважины разобрал по кусочкам все, что мы придумали о собственной планете, ни разу в нее не заглянув. Именно поэтому та же скважина, которая измерила породу, измерила и температуру. И вот с температурой все пошло совсем не так. Расчет был такой. На глубине 12 километров ожидали около 100 градусов. Горячо, неприятно, но с этим умеет работать любая нефтяная техника. На забое оказалось 180. Вот вам весь масштаб ошибки в одной строчке. Мы промахнулись почти вдвое по главному параметру, и промахнулись не потому, что плохо считали. Мы просто не знали, как устроена планета внутри. Тепло шло вверх быстрее, чем говорила модель. 180 градусов – это не просто жарко. Это температура, на которую у вас разваливается все сразу. Буровой раствор, та густая жидкость, которая охлаждает долото и выносит наверх крошку, при такой температуре меняет свойства и перестает делать свою работу. Смазка в подшипниках долота течет и уходит. Электроника в приборах, которые следят за стволом внизу, слепнет и врет. Сталь теряет часть своей прочности. Каждая система по отдельности еще держится, но все вместе они рассыпаются. И главное, именно эта температура включила ползучесть на полную мощность. Расчет на 100 градусов означал одну скорость затягивания ствола. Реальные 180 означали совсем другую. 27 сентября 1984 года это стало окончательно понятно. Скважина к тому моменту прошла 12 066 метров. Шли на подъем колонны, обычная рутина, проделанная 1000 раз. И вдруг внизу труба держит. Наверху еще ничего не знают, наверху просто тянут. Колонна натягивается, накопленное в ней напряжение растет, а потом секция перекручивается и остается внизу. В стволе застряло около 5 километров труб. Достать их нельзя. Скважину, на которую ушло 14 лет работы, потеряли ниже отметки 7000 метров одним движением. Пришлось начинать заново от 7000 и бурить новый ствол рядом со старым. 5 лет. 5 лет только на то, чтобы вернуться туда, где уже были.
К 89 году вернулись и прошли чуть глубже – 12 262 метра. И на этом все закончилось. Дальше скважина просто перестала идти вниз. Не сломалась, не уперлась в непроходимый пласт. Каждый следующий метр отвоевывался все дольше, ствол внизу затягивало все быстрее, и в определенный момент скорость, с которой порода забирала дыру назад, сравнялась со скоростью, с которой люди ее отбирали. Вот он предел. Не как стена, в которую врезаешься, а как момент, когда ты гребешь изо всех сил, а течение ровно такое же. Планировали 13,5 километров, не прошли ни метра. В 92-м бурение остановили, а позже закрыли и саму станцию. И вот теперь самое обидное. Все, что можно было решить умом, они решили. Причем решили гениально. Помните нашу мертвую задачу из начала фильма? Труба весит сотни тонн, крутится как пружина, долото живет несколько часов. Смотрите, как это обошли. Первое. Колонну перестали крутить. Совсем. Вместо этого внизу, прямо над долотом, поставили турбину. Буровой раствор гонит вниз по трубе под давлением около 250 атмосфер. Он раскручивает эту турбину, а турбина крутит долото. Труба стоит неподвижно, она превратилась просто в шланг. Никакой пружины, никакого залипания и срыва. Вращается только то, что должно вращаться. Последний метр из 12 километров. Второе. Трубу перестали делать из стали. Взяли алюминиевый сплав. Он втрое легче, и колонна перестала рвать сама себя собственным весом. Посмотрите на логику этих двух решений. Она ровно та, о которой мы говорим в каждом фильме. Не сделать толще, а сделать умнее. Не бороться с весом, а убрать вес. Не бороться с закручиванием, а перестать закручивать. Этот подход дал результат, который никто не побил за 37 лет. И он не помог. Потому что все эти решения отвечали на вопрос про сталь. Как только инструмент, который выдержит. А стена, в которую уперлись, была не про инструмент, она была про породу. Ползучести все равно, из чего сделана ваша труба и что именно вы крутите. Она просто медленно забирает свое место обратно. Обойти ее можно ровно одним способом – не держать дыру открытой. И знаете, что сделало человечество? Оно перестало ходить вниз. Посмотрите на рекорды сегодня. Есть скважины длиннее Кольской, на Сахалине и в Катаре, за 12 километров по стволу. Только они идут почти горизонтально. По вертикали такая скважина уходит от силы на 2 или 3 километра, а остальные 10 ползут вбок, вдоль пласта, где давление и температура остаются терпимыми. То есть рекорд длины мы побили, рекорд глубины стоит нетронутым с 89 года. Мы не научились ходить глубже, мы научились ходить вбок и называть это глубиной. Вернитесь к той крышке в тундре. Мы приехали туда с уверенностью, что камень – это камень, что твердое остается твердым, и вопрос только в том, хватит ли у нас силы. И планета ответила самым спокойным способом из возможных. Она не сломала наш инструмент, она просто медленно закрыла дверь. Вот та мысль, ради которой стоило проходить эти 12 километров. Твердое – это не свойство вещества. Твердое – это то, что течет медленнее, чем длится ваша жизнь. Ледник твердый, если смотреть на него минуту, и жидкий, если смотреть год. Смола твердая для молотка и жидкая для десятилетия. Гранит на глубине твердый для долота и жидкий для недели. Разница только в том, с какой скоростью вы моргаете. И этот же закон работает вокруг вас прямо сейчас, только вы никогда не смотрели достаточно долго. Асфальт в жару продавливается под каблуком и под подножкой мотоцикла, потому что он течет. Свинцовые листы на крышах старых церквей за столетия сползают вниз и утолщаются по нижнему краю, потому что свинец течет. Грунт под фундаментом вашего дома уплотняется годами, и дом оседает на сантиметры, потому что земля под ним течет. Ничто из этого не является поломкой, это нормальная работа мира. И вот самое важное, именно поэтому все и держится. Если бы камень был действительно твердым, любое напряжение в нем копилось бы, пока не разорвало породу. Горы стояли бы на хрупком стекле. Ползучесть – это способ планеты снимать напряжение и размазывать его по времени. Земля не жесткая, Земля вязкая, и именно поэтому она цела. Скважина на Кольском полуострове не провалилась, она сделала ровно то, зачем ее бурили.
Она показала нам, что планета под ногами не является той твердой опорой, которую мы себе представляли. Она мягче, теплее и подвижнее. Она живет, просто ее единица времени не секунда и не год, а тысячелетие. Земля никогда не запрещала нам идти вниз. Она просто движется в другом ритме. И в этом ритме наши 12 километров – это царапина, которая уже затягивается. Напишите в комментариях, что удивило вас больше. Вода, выжатая из камня на 10 километрах, или 24 вида жизни возрастом 2 миллиарда лет в толще гранита. Мне правда интересно, что зацепит сильнее. А в следующем фильме мы возьмем ту же невидимую границу, только в воде. Почему два океана встречаются и не смешиваются, хотя между ними нет никакой стенки? Выйдет уже совсем скоро. Это была «Механика мира». Подпишитесь, чтобы не пропустить.